У нас на монтаже сегодня вот такое чудо. Это Alta Step. Коллекция называется Excellente. Толщиной, не побоюсь этого слова, 5,3 мм. Я считаю, что это не очень правильно, когда пишут 5,3, потому что пишут уже с подложкой. Это на самом деле четверочка идет 4,3. И замки такие же 4,3. Кстати, собирается хорошо. Минусы. Ну, кроме того, что это кварцевидел, минусов нет. Рисунок очень часто повторяется, поэтому... Ну, здесь надо следить, да. Так что, в принципе, из четверок она неплохая.